Историческое значение село занимает входы и выходы из Веденского ущелья. С места боев наши фронтовые корреспонденты Ашот Насибов и Андрей Лежнев. В войсках на Северном Кавказе продолжается перегруппировка сил, но это не значит, что бои прекратились. В горах действует разведка, продолжаются отдельные операции против незаконных вооруженных формирований. Селение Сержень-Юрт, отсюда боевиков выбили только сегодня утром, еще не успела высохнуть смазка на хвостовом оперении реактивного снаряда, упавшего здесь. Пока неизвестно, что стало с этими боевиками. Частично они были убиты, частично, вероятно, отошли в горы на запасные базы, а может быть, просто сидят в одном из окраинных домов и ждут нашего отъезда. Это часть кассетной авиабомбы. В ее голове множество небольших мин, которые разлетаются в разные стороны и взрываются. А вот хвост втыкается в землю и создается обманчивое впечатление, будто эта авиабомба и не взрывалась вовсе. Село Сержень-Юрт – одно из самых крупных в этом районе. Именно здесь находились тренировочные лагеря Хаттаба. С нашего бронетранспортера были видны и надписи «Исламский лагерь Кавказ», и полосы препятствий. Их используют для физической подготовки. Что было самое сложное, когда брали это селение? Самое сложное это была неопределенность, опасность поразить мирных жителей. Потому что до последнего момента не было точных сведений, все ли покинули село. А о наличии здесь боевиков информация была. Насколько серьезные здесь были укрепления боевиков? Вы можете судить сами. Прямое попадание 122 миллиметрового снаряда урона ему не нанесло. 8 килограмм тротила только смогло его разрушить. Сапер. Взяв Сержень-Юрт, морские пехотинцы из Мурманска сходу продвинулись дальше и закрепились на его окраинах. Только что там завершился бой, но спорадические перестрелки не утихают. Задача выполнена. Сложно было? Что самое сложное? Водить машину по таким дорогам для водителя. Все Веденское ущелье контролируется федеральными войсками. Они занимают все господствующие высоты. Но вот внизу, на склонах гор и в ущелье, еще остаются базы и укрытия боевиков. Разведчики сообщают их координаты авиации и артиллерии, и те бьют по обнаруженным целям. Точно так же артиллеристы помогали морским пехотинцам брать Сержень-Юрт. Сейчас на очереди и другие села, где оказывают сопротивление. Ашот Насибов, Андрей Лежнев и Михаил Колосов. Телекомпания НТВ. Веденское ущелье. А теперь съемки, сделанные с другой стороны фронта. Одна из баз боевиков на юге Чечни. Любительские съемки для иностранцев. Эти кадры из Аргунского ущелья мы получили от оператора, работающего на одно из западных информационных агентств. Он провел несколько дней на горной чеченской базе в начале февраля. Точное место съемки и дата не указаны. Известно лишь, что это один опорный наблюдательный пункт боевиков. Именно здесь этот чеченский отряд проводит большую часть свободного времени. Здесь есть землянка, в которой боевики живут. Внутри полно оружия, в основном автоматы Калашникова и гранатометы. Здесь же стоит печка, на которой боевики готовят чай. Места внутри не слишком много, поэтому чеченцы спят по очереди. Другие в это время обсуждают последние новости. В основном это касается наступления федеральных войск. На дальнем плане на этих кадрах видны лошади, на которых боевики передвигаются сейчас по горам. С воздуха расположение этой базы, похоже, не видно. Боевики даже не пытаются спрятаться, когда в небе появляется российский самолет. Сюда на базу регулярно поставляются запасы воды и продовольствия. Оружие здесь и так есть. Среди обитателей этой базы можно заметить людей, похожих на арабов. Скорее всего, это наемники, которые приехали в Чечню воевать. Каждый день боевики молятся. После этого они снаряжают оружие, одевают белые масхалаты и отправляются в разведывательный рейд. Судя по нашивкам, чеченцы называют свое подразделение «Одинокий волк». Но непонятно, почему на нашивках надписи на русском. Обычно боевики предпочитают говорить «нохчи», что на войнахском означает «волк». Российские солдаты часто рассказывают об одноименном чеченском спецназе, который оборонял Старопромысловский район Грозного. Быть может, этот спецназ уже вышел из Грозного и находится сейчас в чеченских горах. Подобные опорные пункты обычно не представляют особой опасности для регулярных российских частей. В основном это наблюдательные базы, задача которых остановить разведчиков и вовремя предупредить основные чеченские силы о том, что наступление российских войск началось. Вячеслав Грунский, телекомпания НТВ. А вот еще кадры, которые мы только вторжении федеральных сил. Это противоречит официальной версии о том, что ранее журналисты уже отдали боевикам в обмен на пленных солдат. Между тем, представители правительства сегодня вечером опять заявили, что Андрей Бабицкий в руках боевиков. Андрей Бабицкий жив-здоров?
Находится он у тех, кому он захотел уйти. Значит, в отношении него была изменена мера пресечения. В ответ те, кто предложил со стороны незаконных вооруженных формирований, после того, как он к ним перешел, были освобождены целый ряд военнослужащих. Они сейчас у нас. Вот пока вся та информация, с которой я могу вас ознакомить. А вы знаете, где он находится? Ну, примерно. Примерно. На юге он находится. Между тем, с чеченской стороны звучат все новые заявления, что Андрей Бабицкий не у них. Это кадры, снятые чеченцами на юге в горах для западных телекомпаний. В кадре полевой командир Ахмед Баснукаев. Он настроен даже оптимистично и считает, что те спецслужбы, которые прячут Бабицкого, отпустят его. Бабицкого в любом случае они отпустят. Почему? Потому что Бабицкий не такая уж простая фигура, чтобы его просто взять и кокнуть, как любого чеченца. Власти в ответ продолжают стоять на своем. Журналист не у них, а у чеченцев. И позже со стороны МВД было сделано еще такое разъяснение, что боевики могут удерживать Бабицкого в селении Алхазурово. Это 25 километров к югу от Грозного. Между тем, в Москве продолжали высказывать все новые мнения об обмене Бабицкого и обо всем этом скандале. И вот что, например, сказал на пресс-конференции глава РАО ЕС Анатолий Чубайс. Я считаю, что обмен Бабицкого, если это обменом можно назвать, безусловная и однозначная ошибка властей. Я не готов сказать, на каком именно уровне, каков был механизм принятия решения, но то, что это по сути и по итоговым политическим последствиям, в том числе последствиям для исполняющего президента Путина, негатив не вызывает сомнений. В Чечне федеральные силы перешли к решительным действиям на юге республики, и уже одержана первая важная победа на этом направлении. Взят опорный пункт боевиков, в который они превратились в селение Итум-Кале. Сегодня эту новость сообщил в Москве помощник исполняющего обязанности президента Сергей Стржемский. Сегодня в 12 часов дня десантники взяли под контроль населенный пункт Итум-Кале, и в 12 часов дня российский флаг развивался над этим населенным пунктом. Это знаковое событие, важное событие, поскольку Итум-Кале является стратегическим пунктом на пути к овладению практически вот этой предгорной частью Чеченской Республики. Еще один опорный пункт, игравший всегда существенную роль в системе обороны бандформирования, это Сержень-Юрт. Сержень-Юрт блокирован практически полностью. И вот по самой последней информации, полученной от наших корреспондентов, селение Сержень-Юрт, о блокаде которого только что говорил Сергей Стржемский, уже взято федеральными силами. Причем взято без потерь. С окраины Сержень-Юрта репортаж Олега Шишкина и Евгения Величко. Еще неделю назад эти склоны в Веденского ущелья занимали боевики. Сейчас основные высоты находятся под контролем федеральных сил. Сегодня подразделения генерала Макарова взяли последний опорный пункт боевиков в Сержень-Юрте. Это селение иначе называют ключом от входа в Веденское ущелье. Потерь среди российских бойцов в этом бою нет. По всем канонам военного искусства. Огневая подготовка атаки. Накануне тщательная разведка, выявление целей, определение координат и поражение всеми средствами, включая старшего начальника. Артиллерия большой мощности и авиация. Еще сегодня утром здесь находилось укрепление боевиков. Теперь это место наглядный пример того, как работает российская артиллерия. В результате проведенной операции в Сержень-Юрте соединились передовые части северной и южной группировки федеральных сил. Это подразделение морской пехоты только что вернулось из боя. Это был наш последний решительный бой в горах. Мы их прошли от Ботлиха. И вот мы находимся теперь практически в предгорье северном. Здесь, в Веденском ущелье, проходит дорога, которая связывает Грозный с южными районами Чечни. Эти бойцы лишили боевиков последней возможности прорваться из гор к освобожденному Грозному. Да, здесь уже почти вся Ичкерия под нашим контролем. Сейчас федеральные силы готовятся к решающему наступлению на скопление боевиков в горах. Главную роль в операции отводится артиллерии. И наступление начнется с залпов орудий. Олег Шишкин, Евгений Величко, Федор Юрасов, ОРТ, Чечня.
И еще об одном успехе федеральных сил. Спецслужбам удалось, наконец, засечь местонахождение телецентра «Кавказ», который использовали боевики для своей пропаганды. Студия была развернута в селении Октябрьское, и там же был обнаружен подпольно охраняемый госпиталь, где находились тяжелораненые в боях сепаратисты. Наши войска одержали очередную победу. На этот раз не на военном, а на информационном фронте. Уничтожен последний рупор удуговско-масхадовской идеологии – подпольный телепередающий центр. Спеццентр имеет двойное назначение. Помимо того, что осуществлялась трансляция видеоматериалов, этот телецентр использовался как ретранслятор для поддержания связи между отрядами боевиков. Спутниковая тарелка, усилитель, тюнер, титровальная машина и, конечно, телевизор. Джентльменский набор маленького, но очень независимого телевидения. Судя по изъятым кассетам, можно выстроить программу телепередач. Тематическая – ваххабизм как единственно верное прочтение ислама. Развлекательная – отрезание головы и пальцев заложникам. Официальное выступление Масхадова и Басаева. Боевик – вхождение в Дагестан. Перед сном – Аллах Акбар. Эфирное пространство в метровом диапазоне не осталось пустовать. Теперь жители некоторых районов Чечни стали зрителями нашего канала. Мы развернули на командном пункте регистрационный центр. И сейчас показываем по Урус-Мартановскому району телевидение. Пока мы показываем только Первый канал, но жители Урус-Мартановского района довольны тем, что у них заработало общественное российское телевидение. Возможно, передачи Первого канала понравятся и боевикам, которые ушли в горы. Если, конечно, у них будет время, чтобы смотреть телевизор. Олег Грознецкий, Вячеслав Тибелиус, ОРТ. Федеральных войск Чечни, исполняющий обязанности президента России Владимир Путин. Об этом он заявил журналистам в четверг вечером в Краснодаре, где встретился с руководителями регионов Северного Кавказа. С подробностями Татьяна Алдошина. Владимир Путин прибыл в Краснодар в четверг поздно вечером. Официальная тема его визита – участие во Всероссийском совещании по сельскому хозяйству. Однако уже в аэропорту стало понятно, что речь пойдет и о Северокавказском регионе в целом. Первая позиция краснодарских встреч – беседа с командующим объединенной группировкой Виктором Казанцевым. Ясно, что речь шла о Чечне, о том, когда можно будет заняться восстановлением разрушенного. Вот, например, недавно направили туда из наших запасов зерно для сева. Ну и что? Значит, все перемололи на муку, вывезли и на черном рынке продают в Дагестане. Но это не основание для того, чтобы оставить народ Чеченской Республики в той сложной ситуации, в которой он находится в течение последних 5-7 лет. На протяжении последних 3 лет просто республика оказалась оккупированной бандитскими формированиями международных террористов. Первый вопрос. Лидеры северокавказских республик готовы помогать в восстановлении Чечни. Они сами выступили с этим предложением, и Владимир Путин идею поддержал. Наш долг помочь чеченскому народу. Народ это талантливый, мужественный, и уверен, что мы вместе с чеченским народом эти задачи решим. Татьяна Алдошина, Сергей Щербаль, Игорь Кузнецов, Вести, Краснодар. О проблемах Северного Кавказа шла речь и в Москве на заседании правительства России, которое состоялось в четверг перед отлетом Владимира Путина в Краснодар. Кабинет министров в основном одобрил проект федеральной целевой программы экономического и социально-политического развития Северокавказского региона на период до 2005 года. Главными экономическими целями программы является активное развитие промышленных связей, создание большого количества рабочих мест, восстановление собственной энергосистемы. Главная задача в области политики – это обеспечение целостности России и безопасности граждан. На эту программу планируется потратить почти 154 миллиарда рублей. Из них около 10% составит доля федерального бюджета, а остальное – внебюджетные источники. А теперь о событиях в самой Чечне. В четверг подразделения федеральных сил взяли под полный контроль Сержень-Юрт. Это один из наиболее стратегически важных населенных пунктов в южной горной части республики. С места события передает наш корреспондент Андрей Кондрашов. Командование по-прежнему делает основную ставку на разведку, которая передает цели авиации и артиллерии. Только после нанесения мощных ударов с дистанции в укрепрайоны боевиков входят войска. Так накануне были блокированы в горах селения Цавидино и Никихита. Мощные авиабомбы сегодня избавляют федеральные войска от прямого столкновения с противником. Не было прямых контактных боев и в селении Сержень-Юрт, что в Веденском ущелье. Зато все село сегодня забросано вот такими снарядами. Остатки ракетоносителей лежат десятками. Ударами авиации и артиллерии уничтожены все укрепления боевиков, зря рассчитывавших на контактный бой с войсками. Под полным контролем теперь дорога, соединяющая Веденское ущелье с Грозным и всей равнинной частью Чечни.
Последняя передислокация войск соединяет таким образом северную и южную группировки федеральных сил. Боевики, по сути, зажаты в угол. И хотя все понимают, что в горах контролировать все крайне трудно, командиры на позициях уверены, что это реально. Нужно все контролировать. Если все грамотно. У нас командование грамотное. Высшее командование тем временем понимает, что надо торопиться. Пока боевики легко видны в лесах, а тропы засыпаны снегом, уничтожить их гораздо легче, но времени на это отведено немного. К этому времени подготовлена база для того, чтобы завершить разгром в горах в кратчайшие сроки. Пока же разведка сообщает все новые координаты временных лагерей боевиков, спешно отступающих по ущелью. Артиллерия в горах не умолкает. Андрей Кондрашов, Григорий Рудаков и Вячеслав Колпачков. Вести, Веденский район Чечни. Съемочная группа «Вести», работающая в чеченской столице, получила трагические видеокадры, снятые оператором МВД Верой Кулаковой. В Грозном во время проверок оставленных боевиками домов обнаружены останки более чем 150 российских солдат. Они погибли еще в прошлую чеченскую войну. Подробности в репортаже Александра Сладкова из Грозного. В Чечне сотрудниками спецбригады МВД России найдены 4 вагона рефрижератора с телами российских солдат, погибших во время Первой чеченской кампании. Это хранилище судебно-медицинской лаборатории, созданное чеченскими врачами при активной помощи специалистов из Ростова-на-Дону. В свое время Москва попросила Грозный переправить эти вагоны в распоряжение федерального центра, но договоренности достигнуто не было. Сейчас этот печальный груз 200 уйдет в Ростов. За сутки органы ФСБ и МВД здесь, в Чечне, задержали 32 человека по подозрению в участии в незаконных вооруженных формированиях. Как видите, задержанные сразу осматриваются экспертами. У этого молодого человека обнаружены пороховые следы на лице и мозоль от спускового крючка автомата. Участие более половины задержанных в противодействии войскам уже доказано. Славяне, эстонцы, всякий сброд. В столице Чечни, Грозном, найден огромный склад боеприпасов, продуктов и средств связи, принадлежащий, если верить вывеске, Национальной службе безопасности Ичкерии. Для удобства съемки в этом подвале даже пришлось развести костер. Часть боеприпасов решено уничтожить прямо на месте. Велика опасность, что они могут взорваться, если их тронуть. Остальные снаряды вывозятся для подрыва за город, чтобы не подвергать опасности местных жителей. Вера Кулакова, Александр Сладков, Сергей Пашков, программа «Вести». Теперь о событиях в России. Сначала военные сводки из Чечни. В Грозном милиция и армейские части ведут прочесывание жилых кварталов. Солдаты пишут на стенах домов: «Мы вернулись». Из Грозного наши корреспонденты на Западном фронте Ашот Насибов и Андрей Лежнев. Каждую минуту, даже днем, в Грозном можно слышать взрывы, автоматные очереди или отдельные выстрелы. Идет охота на боевиков-одиночек. Они лишены централизованного управления, но по-прежнему остаются в городе. Их здесь, по разным оценкам, до 3-4 сотен человек. Ни одного дома в приличном состоянии, проломленные крыши и стены, об оконных стеклах и говорить не приходится. Из кирпичей, из земли, из стволов деревьев торчат неразорвавшиеся ракеты и мины. В центре города попадаются одинокие бронемашины, застывшие у обочины. В развалинах копошатся саперы, а их коллеги варят обед и греются на солнышке. Жители Грозного, пересидевшие в подвалах все ужасы этих недель, решаются выходить на свет только последние пару дней. По ночам здесь по-прежнему небезопасно, можно наткнуться на мародеров. Мародеров ловят, но поймать удается далеко не всех. Ночью невозможно, ходят, дома поджигают. Пошли сегодня в училище жаловаться. Ребята, вы знаете, что мы живем. Хоть это оставьте. Мы не знаем, мы это не делаем. Солдаты к нам более-менее после этого завершения операции относились нормально. А до этого мы, что там мыши, что куры, что собака, одна это. Убивали, в общем. На перекрестках высятся груды камней, и только подойдя поближе и приглядевшись, различаешь амбразуры. Это блиндажи и огневые позиции боевиков. Траншеи уходят вглубь дворов и заканчиваются подземными ходами. Другой выход может быть за несколько сотен метров или даже километров. Вчера были задержки двоих. Двое раненых пытались вывести. Тоже дня 4 назад также. Контрактники русские попадаются, которые тоже наемники, что ли, как здесь называют. Невозможно представить, что город, некогда насчитывавший до 500 000 жителей, вообще когда-нибудь будет разминирован и приведен в божеский вид. Разрушения таковы, что проще отстроить новую столицу Чечни на новом месте. Кто собирается это восстанавливать?
Власти российские говорят, что выделят деньги, помогут. Россия, если восстанавливать этого не сделала бы. Командующий объединенной группировкой федеральных сил на Северном Кавказе Виктор Казанцев уже заявил, что решение о том, восстанавливать Грозный или нет, примут местные власти и те, кому там предстоит жить. Ашот Насибов, Андрей Селимани-Лежнев и Михаил Колосов, телекомпания НТВ, Грозный. А эти кадры были сняты во втором по величине городе Чечни Гудермесе. Эту видеозапись мы получили только что. Нет, это чисто боевое взрывчатое вещество, да? 250 килограммов взрывчатого вещества. Одни источники сообщают, что это гексоген, другие дают название алюминатол. Возможно, в мешках и то, и другое. Рейд проводили сотрудники созданного в Чечне Республиканского управления по борьбе с оргпреступностью. Там же, рядом с мешками, найдено большое количество литературы ваххабитского направления. И вот что сообщили официальные лица о заброшенном доме нашей телекомпании. С 92 года там жили подданные Иордании. Последний, который там жил, этот по имени Али, уехал в Иорданию вместе с семьей в 99 году после начала боевых действий. В настоящее время нами проводятся оперативно-розыскные мероприятия по установлению лиц причастных и владельцев данного взрывчатого вещества и устанавливаются каналы поступлений на территорию Чеченской Республики. Сообщают также, что пробы взрывчатки переданы криминалистам. Это сделано для их сравнения со взрывчатым веществом, которое использовалось при проведении терактов в Москве, в Волгодонске и в Буйнакске. Еще о событиях в Чечне. Диверсия на железной дороге. С помощью 3 мин, заложенных под полотно, чеченцы подорвали спецпоезд. Проще говоря, это бронепоезд. Он ходит по путям в Чечне и возит ремонтные бригады. Поезд вооружен пушками и пулеметами, чтобы отражать нападения. И в этот раз команда этого поезда отстреливалась, пока на помощь не подошел ОМОН. Боевики отошли, никто из команды бронепоезда не пострадал. Впрочем, они уже к таким вещам привыкли. Они говорят, что на путях часто бывают подрывы. Первая платформа у нас проехала, но не упала. Вы на ней были? Да. И еще о чеченской теме. Сегодня она была главной на заседании правительства в Москве. В правительстве России вновь заговорили о восстановлении Чечни. Сегодняшнее заседание Кабинета министров началось с обсуждения проблем экономики Северного Кавказа. Открывая заседание, Владимир Путин сообщил, что на восстановление чеченского хозяйства уже потрачено 50 миллионов рублей. Предполагается выделить еще 2 миллиарда. Кроме этого, исполняющий обязанности президента загорелся идеей дать чеченской молодежи возможность получить образование и профессию в российских вузах. Нужно помочь этому региону и этой республике. Нужно изъять людей из того хаоса, в котором они оказались в течение длительного времени, погрузить их в нормальную человеческую обстановку, чтобы они воспитывались не на идеалах насилия, а на идеалах просвещения и добра. Впрочем, Чечня – это отдельная головная боль. Для нее Министерство экономики сейчас сочиняет специальную программу на несколько лет. А сегодня правительство утвердило программу экономического и социально-политического развития всего Северного Кавказа до 2005 года, пока без Чечни. Программа предусматривает выделение 15 миллиардов в виде инвестиций в транспорт, энергетику и сельское хозяйство. Таким образом, планируется создать 350 тысяч рабочих мест. По словам министра национальностей Блохина, высший смысл этих инвестиций в том, чтобы сделать регионы Северного Кавказа экономически зависимыми друг от друга, чтобы экономика не позволяла вспыхивать межнациональным противоречиям. Сегодня вечером Владимир Путин представит эту программу лидерам северокавказских республик. Встреча с ними состоится в Краснодаре. Алексей Кандулуков, Олег Иванов, НТВ из Дома правительства. Генерал Михаил Малафеев сегодня удостоен звания Героя России посмертно. К этому званию генерал представлен, как сказано в указе, за мужество и героизм, проявленные при ликвидации бандформирований. Заместитель командующего Северным фронтом погиб в январе в Грозном, когда поднимал солдат в атаку. 44-летний генерал до этого служил в Средней Азии, в Заполярье, командовал 138-й гвардейской бригадой. Это была одна из первых российских миротворческих частей.
И еще в продолжении чеченских тем. Новые повороты в спорах вокруг корреспондента «Радио Свобода» Андрея Бабицкого. С подробностями Александр Хабаров. Скандал вокруг исчезновения в Чечне корреспондента «Радио Свобода» Андрея Бабицкого перетекает изо дня в день, но по-прежнему в этом деле никакой ясности. Сегодня ведутся споры о том, где находится Бабицкий и жив ли он вообще. Видеозапись, которая появилась позавчера в Московском бюро радиостанции, у коллег Бабицкого доверия не вызывает. Опять, как и в случае с обменом, на пленке нет времени и даты, а сама запись свидетельствует только о подавленном состоянии журналиста. Остальная информация крайне противоречива. Реально соперничают две версии. Одна из них: Бабицкий находится в руках чеченских боевиков. Другая сводится к тому, что вся история с обменом – фальсификацией. Последнюю версию в Московском бюро «Свободы» считают более вероятной, но за последние дни здесь собрали такой объем противоречивой информации, что сами не знают, каким источникам можно доверять. Житель города Гудермес, назвавший себя Рамзаном, он сказал, что видел Андрея Бабицкого 7 февраля. По словам звонившего, Бабицкий находится в Гудермесском УВД. В камеру к Андрею подсадили человека, который сказал, что его семья арестована. Андрей в крайне подавленном состоянии, следов побоев нет, но к нему применяются некие специальные средства. Ну, скажем, было опровержение этой новости, начальник городской милиции Гудермеса опроверг, но тем не менее, как бы вот все это, весь этот поток информации, он противоречив, и в самом деле мы уже даже не знаем, что думать. О том, что Бабицкий не находится у боевиков, заявляет и полевой командир Турпал Али Адгириев, который по официальной версии был одним из инициаторов обмена. Ранее считалось, что Адгириев погиб в начале февраля в районе Грозного, но сегодня его заявление появилось в интернете. Он утверждает, что Бабицкого удерживает группировка братьев Ямадаевых, которые ранее отказались от вооруженного сопротивления федеральным войскам. Другой полевой командир Ахмед Баснукаев, который в декабре прошлого года проводил Бабицкого в Грозный, сегодня тоже ничего не знает о его дальнейшей судьбе. Ахмед, вот какая-нибудь информация есть о том, что якобы Бабицкий сейчас находится в Урус-Мартане, что его вывезли в Гудермес? У вас есть какие-нибудь данные? Значит, этими данными я не располагаю, но тем не менее я знаю твердо одно, что с Бабицким ничего не случится. Значит, Бабицкого в любом случае они отпустят. Почему? Потому что Бабицкий не такая уж простая фигура, чтобы его просто взять и кокнуть, как любого чеченца. Все эти источники выглядят сомнительно, и не исключено, что идет поток дезинформации. Но и федеральные структуры пока не смогли представить убедительной и ясной картины, если таковая возможна до тех пор, пока Бабицкий не появится у себя дома в Москве. По оперативным данным, прежде всего из радиоперехватов, жив, здоров, я думаю, в этом вы убедились сами. Вот. Все различные эти вопросы, которые существуют у прессы, они законные, вот. Но существуют обстоятельства, которые по тем или иным причинам не позволяют отвечать на эти вопросы. Вот. Позднее, может быть, часть этих обстоятельств будет раскрыта. Вот. В частности, заранее было известно о том, что если мы выполним определенные условия, то будут освобождены 2 офицера. Вот. И мы выдерживали эти условия, несмотря на ваше очень большое недовольство и ваш нажим. В результате на свободе оказались 2 офицера, об одном из них мы сегодня говорили. Вот. Есть, повторяю, такие обстоятельства в условиях вооруженного противостояния, которые не обязательно сразу должны доводиться до общественности. Следы запутаны. Никто из тех, кто не зависит ни от боевиков, ни от федеральных властей, Бабицкого не видел. И скандал продолжает разрастаться. Официальных разъяснений еще раз потребовал американский Госдепартамент. Уполномоченный по правам человека в Российской Федерации Олег Миронов в интервью нашей телекомпании сделал сегодня жесткое заявление. То, что происходит с радиожурналистом, является грубым нарушением прав человека. Он был арестован российскими властями. Общественности не была сообщена причина ареста. Если он совершил противоправные действия, нужно было проинформировать родственников, близких, коллег, вообще всех, кто интересуется судьбой этого человека. Это грубое нарушение прав человека, это посягательство на права журналистов, и это ущемление прав российских граждан на свободную и доступную информацию. Российские политики тоже не остаются в стороне.
Сегодня же стало известно, что вопрос о судьбе журналиста может быть поднят в рамках так называемого правительственного часа в Государственной Думе в ходе обсуждения вопросов по Чечне. На это заседание уже приглашены руководители силовых структур, и, возможно, завтра появится какая-то новая информация. Александр Хабаров, телекомпания НТВ. Со своей стороны, безусловной ошибкой власти назвал сегодня историю с Андреем Бабицким председатель правления РАО ЕС Анатолий Чубайс. И сегодня он приглашен в программу «Герой дня». А помощник президента Сергей Ястржемский тоже говорил сегодня не только об Андрее Бабицком. На пресс-конференции он сообщил и такие дополнительные подробности об операции в Чечне. Он сказал, что в Чечне удерживается более 1000 заложников, в основном в Шатойском районе и в населенном пункте Дуба-Юрт. Среди пленных 43 военнослужащих Министерства обороны и внутренних войск, 60 сотрудников МВД, 49 женщин и 15 детей. И он сказал еще об одной успешной операции десанта. Он комментировал ситуацию, указывая на карту. Сегодня в 12 часов дня десантники взяли под контроль населенный пункт Питум-Кале, и в 12 часов дня российский флаг развивался над этим населенным пунктом. Части перебрасываются в поддержку тех сил, которые уже окружают предгорные районы. Но при этом есть данные о том, что другая часть боевиков пытается уже под видом мирных жителей, беженцев, в принципе, рассеяться, разойтись по территории Чеченской республики. Одни части продолжают боевые действия в Чечне, другие, которые уже были выведены оттуда, сегодня получали награды. Об этом Евгений Кириченко. 8-й отряд специального назначения внутренних войск готовится к отправке в Чечню, откуда он вернулся всего месяц назад. 132 суток провели в командировке бойцы подразделения, больше известного как отряд «Русь». В Кадарской зоне Дагестана они воевали на самых опасных участках, но не потеряли ни одного человека. Сегодня самые храбрые солдаты, отличившиеся в боях, были награждены медалями за отвагу. Генерал, который привез награды из штаба, был вынужден цеплять их прямо на маскировочные халаты. Она приравнивается к ордену славы, чтобы ты знал. Еще со времен Великой Отечественной войны. Поэтому не каждый удостаивается этой чести. Поздравляю. Застрой. Есть. Служу Отечеству и спецназу! В сентябре прошлого года Русь бросили на выручку разведроте 22-й бригады, которая, захватив ретранслятор ваххабитов, на стратегически важной высоте Чебан несколько суток удерживала его, отбиваясь от превосходящих сил противника. В ходе завершения боя понесли потери разведроты 22-й бригады, и в том числе отряд оказал содействие в разблокировании и выводе из, по сути дела, из окружения разведроты 22-й бригады. Наша задача была взять под контроль город Чебан в Дагестане. Выносили раненых с 22-й бригады. 5 километров спецназовцы несли на себе убитых и раненых товарищей, отбиваясь от наседавших со всех сторон ваххабитов, но никого из своих не потеряли. Майору Сергею Юшкову и прапорщику Сергею Горячеву, принимавших участие в этой операции, указом президента на днях присвоено звание Героя России. Пока шли награды, в отряде появилось пополнение, и сегодня молодые солдаты первый раз стреляли из гранатомета. Прицел чуть выше. Больше на будет. Огонь! Одиночным. Прямо ушел. Каждый день окрестности деревни Новая сотрясают автоматные очереди и взрывы гранат. Здесь находится полигон отдельной дивизии оперативного назначения. Полевые занятия закончатся только в марте, когда в горах Чечни сойдет снег и боевики развяжут партизанскую войну. Именно к этой войне сейчас и готовится спецназ внутренних войск. Боеприпасов для специальной подготовки здесь не жалеют. Командиры говорят, что лучше перерасходовать патроны на полигоне, чем потом в бою потерять людей. На наших глазах боец отряда выпускал гранаты по макету бронетранспортера до тех пор, пока не убедился, что попадает точно в цель. А в это время другая группа отрабатывала взаимодействие в дозоре, тренируясь в скрытном передвижении по местности. Все это им скоро должно пригодиться. Готовимся к предстоящей командировке. Когда ориентировочно не знаем, но подготовку осуществляем в связи с приходом нового пополнения. По словам офицеров, план полевых занятий составлен вплоть до предстоящих президентских выборов. Но никто не исключает, что командировка в Чечню может состояться гораздо раньше. Евгений Кириченко, Владимир Червяков, телекомпания НТВ.
под полным контролем федеральных сил. Еще накануне населенный пункт Сержень-Юрт в Шалинском районе Чечни был окружен передовыми частями объединенной группировки. Сегодня над этим селением поднят российский флаг. Активизировались боевые действия и в районе Аргунского ущелья. Практически под полным контролем находится чеченский участок границы с Грузией. Здесь приграничную территорию до Итум-Кале контролируют российские десантники. В отличие от первой кампании, войска сейчас двигаются с гор. И боевики были рассеяны, но полотно дороги испорчено. Несмотря на отдельные неудачи на равнине, в горах федеральные силы имеют подавляющее численное преимущество. Соотношение сил там 7:1. Для выкуривания боевиков из ущелий используются все виды оружия, в том числе, со вчерашнего дня, 1,5-тонные объемно-детонирующие бомбы. После одного такого удара, по свидетельству очевидцев, в радиусе сотни метров не остается не только ничего живого, но и камня на камне. По данным агентства «Интерфакс», за минувшие сутки федеральная авиация совершила вдвое больше боевых вылетов, чем обычно. Военачальники не скрывают, что намерены быстро покончить с боевиками в горах. По неподтвержденным слухам, 23 февраля в Грозном может быть устроен парад в честь окончательной победы над врагом. Военные заявляют, что в последние дни уничтожены сотни боевиков. В свою очередь, информцентр сепаратистов утверждает, что при этом погибли и 30 мирных жителей. Сергей Луковников, ТВЦ. К делу также подключились американские. Их немаловажное значение. Такое же немаловажное значение она имеет и для российских военных. Так вот, к сегодняшнему дню здесь был поднят над этим селением российский флаг. Дело развивалось следующим образом. Передовые части объединенных группировок северного и южного направления соединились, блокируя этот населенный пункт несколькими днями ранее. Прежде чем вошли непосредственно в сам населенный пункт передовые части, была мощная огневая подготовка, очень хорошо сработала разведка, основные цели были пристрелены. И я должен заметить, что российское командование не зря гордится этой операцией в этой нынешней чеченской кампании, потому что потери российских военных равны нулю. Нет ни убитых, ни раненых. Хотя сейчас Сержень-Юрт имеет значительное разрушение, но тем не менее уже теперь находится под контролем федеральных сил. Что касается Итум-Кале, то информация, которая поступает из этого района, крайне скупа. Пресс-центр объединенной группировки войск на Северном Кавказе пока не распространял официальных данных. Известно, что фактор внезапности вновь сыграл положительную роль для российских военных, и сегодня до наступления темноты в Итум-Кале проводили так называемую зачистку подразделения внутренних войск и МВД. О ее результатах пока тоже ничего не сообщается. Анна? Александр, а можно ли, судя по этой информации, сделать вывод о том, что решающий этап операции в горах уже начался? Что говорят по этому поводу российские военные? Ну, российские военные вообще не склонны считать, что они делают какой-либо перерыв в контртеррористической операции. Все те дни, которые были мало насыщены какими-либо активными действиями со стороны военных, это, по их словам, оправданные затишья, так как они стараются сохранить личный состав и уберечь его от излишних потерь. Действительно, операция в горах сейчас набирает обороты, и можно с уверенностью говорить о том, что вторая половина февраля принесет еще немало интересных сообщений из горной части республики, где сейчас, собственно, и развивается основная военная интрига. Анна? Александр, я благодарю вас за информацию. Нашим зрителям напомню, что у нас в прямом эфире был Александр Яковенко, наш корреспондент на Северном Кавказе. С корреспондентом радиостанции «Свобода» Андреем Бабицким. Российское министерство иностранных дел немедленно ответила, что обеспокоенность коллег из США принята к сведению. И все же официальные лица России, невзирая на все более настойчивые вопросы о судьбе журналиста, даже не пытаются хотя бы создать видимость обеспокоенности этой проблемой. Большинство из них ограничиваются крайне скупыми комментариями и уже не скрывают своего раздражения настырностью многочисленных коллег Бабицкого. Слово Сергею Барабанову. Ситуация с обменом Андрея Бабицкого на пленных военнослужащих федеральных сил все больше приобретает черты политического скандала. В деле, разумеется, не могли не поучаствовать Соединенные Штаты. Вашингтон возложил ответственность за безопасность и благополучие Бабицкого на российские власти. Официальный представитель Госдепартамента Джеймс Рубин заявил, что российским официальным лицам пора прояснить ситуацию вокруг судьбы журналиста, а неполные и противоречивые объяснения властей вызывают серьезные опасения за его жизнь. МИД России оперативно откликнулся на заявление американцев. Оно принято к сведению и на него своевременно отреагируют. Хотя на ежедневных брифингах, которые проводит Сергей Естржемский, даются вполне официальные и исчерпывающие ответы. Так сказали сегодня на Смоленской площади. Тем временем тон высказываний российских политиков по делу Бабицкого становится все более критическим. Я считаю, что обмен Бабицкого, если это обменом можно назвать, безусловная и однозначная ошибка властей. Я не готов сказать, на каком именно уровне, каков был механизм принятия решения, но то, что это по сути и по итоговым политическим последствиям
в том числе последствиям для исполняющего президента Путина, негатив не вызывает сомнений. На завтрашнем пленарном заседании Госдумы эта ситуация может оказаться в центре внимания. На внесение в повестку дня вопроса о судьбе Бабицкого настаивает фракция «Яблоко». Ее поддерживает и фракция СПС. Причем речь идет о слушаниях в присутствии прессы, а не в режиме закрытого заседания. Грубым нарушением прав человека назвал дело Бабицкого обычно лояльный властям уполномоченный по правам человека Олег Миронов. Официальные представители пока хранят сдержанность. Андрей Бабицкий жив-здоров. Находится он у тех, кому он захотел уйти. Значит, в отношении него была изменена мера пресечения. В ответ те, кто предложил со стороны незаконных вооруженных формирований, после того, как он к ним перешел, были освобождены целый ряд военнослужащих. Существуют обстоятельства,